теперь про лангшису это огромная гора то есть в общем то из э, невысоких гор шесть ну, тысяч это в общем то не очень много это одна из самых интересных сложных и довольно таки ну, заманчивых только чтобы подойти к тому месту где нужно, в общем-то, уже смотреть на, на, подъем, нужно преодолеть самое страшное препятствие на этой вершине. Это э, осыпной, скально-осыпной склон перепадом 1200 метров, заканчивающийся на высоте 5300. Ну, более херового подъема я еще не доводилась подъем. Но все интересное к тому, кто это смог. Вот, сделать начинается выше а выше начинается закрытый висящий ледничок ланши с которого спадает огромнейший ледопад с перепадом больше километра вот. и начинается скальный гребень ланшисари. Вот. скальный гребень идет огромной такой подковой вот. и приводит к самой вершине вершина находится в центре и вот по вот этому гребню который тянется несколько километров вот он со скалами льдом фирном совсем полностью и там ты в общем то должен уметь делать все должен уметь лезть на скалах долго на высоте замерзших следочком вот, забивать ледобуры в скалу вот висеть, в общем-то, над такими вполне себе отвесами метров по 200 местами. Вот. Потом ходить по ледочку, ходить по хорошему фирну, вот. преодолевать ледопад на гребне. Вот. Потому что местами гребень сужается довольно-таки узенько. Вот. А местами ты должен лезть, в общем-то, почти по вертикали. Но вот. ты выходишь на такую подушку, которая под самой вершиной. Вот. А вот уже там до вершины недалеко, всего четыре веревки. Выходишь на самую-самую макушечку, с которой отличный вид вообще на все вокруг. И в том числе на шишапан, которая наконец-то вот в своем наибольшем виде выглядывает из-за хребта. Главного гималайского хребта. Вот а, стоять на вершине особо негде. Ты себя вытаптываешь такую площадочку под ступню. Вот, и еще ты, три, три таких же человека стоят, в общем-то, переминаются с ноги на ногу и пытаются друг друга сфотографировать. Оттуда спустившись, преодолевать этот гребень полностью вниз, в обратную сторону, довольно-таки накладно и сложно. Поэтому спуск происходит по такому снежно-ледовому галстуку прямо от вершины. То есть подниматься по нему опасненько, потому что долго и может что-нибудь прилететь неприятное в голову. А на спуск это все происходит, там 14 веревок, вот, ты быстренько спрыгиваешь, спрыгиваешь, спрыгиваешь. Вот, самое приятное, это вот место, где заканчивается ледовая часть, и ты уже дульфиряешь среди таких ледовых колонн, вот, потыкиваешь их ногой в кошки, и они тебе звенят в ответ, как орган. Мы еще планировали еще сбоку еще перевальчик пройти, но нас просто на него не хватило уже. То есть сама вершина заняла больше недели. Вот. И это из, из этой большей недели, наверное, дней пять в системах постоянно.